что Путин почная порымованный, перем... я будет буду обговорення обмена территориями. Ну, то Ну, буде... территории, да. Потому что по картам, Дима, к сожалению, у меня выпадали такие карты, что мы ну, можем пойти, да, отказаться да. от чего-то. Ну, там была интересная формулировка. Во благо, ну, видимо, мира, да, во благо угу. себе, ну, как бы парадокс, да, от да. чего-то, но во благо себе. Но потом оно как-то все меняется, и оно все равно возвращается быстрее, Ну да, чем... давайте, под... нам нужно узнать этот шлях, вот чтобы начать. Это будет передача в аренду, или какой-то другой шлях? Они хотят, сейчас посмотрим, по раскладу было, что они хотят, чтобы, видите, там третьи страны хотят добывать. Да. Все. А для того, чтобы официально добывать, надо, чтобы Украина официально отказалась от этих... Ну, Конечно. потому что тогда же санкции. Або да. Украина дала им право. Это. Да, либо Украина дала право. Что э, мы там спрашиваем? Давайте, поменяем питание. Зеленский, влада Украины, официально отмолвается от этих территорий? Влада Украины, Зеленский, официально откажется от этих территорий. От временно оккупированных территорий откажется. Ну, смотрите, э, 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 будет, как это сказать, ну, не от всех, чтобы Хорошо. это было были не все территории. От деяких, да? Она э, передаст эти территории в аренду третьим краинам, не России. А як це от третій страну? От мені зікається, почему Подивите, як можна? Ви напередодні Росії не хочу передавати. Вони кажуть, Хорошо, давайте передамо американському транспорту стра... великій корпорації. Вони кажуть, Хорошо, передаємо цю територію в транспортній транспортного корпорації Хорошо. США. В той самий момент Росія теж передає користування цю площу Росії американській компанії. Все як це Україна офіційно так Да, это... чи Україна офіційно отдасть, частину окупованих територій в оренду третім країнам. Дасть... Уж, Росія, Україна отдаст. Потому что Россия точно не дасть нічого я впевнений. Офіційно третій третьей стране Офіційно третій третью Ну тоже видите, смотря что, да, тут двойка, да. Хорошо, смотря какую боюсь. территорию, не все. Не все. Не, конечно. Не. А, а, а России его на ничего не, не дать в аренду, правильно я понял? Россия. Ну, это видите, здесь выгода какая? Выгода прямая, я понимаю, какого-то крупнейшего бизнеса. Это не российский бизнес. Это какой-то глобальный бизнес. Извините, на халяву пользоваться этими территориями. Хорошо. Россия будет задоволена договором по Украине? Россия будет довольна договором по Украине. Нет, не будет. Угу. По, не будет, потому что, смотрите, тут тоже... Э, э, ой, она уже... Понимаете, Россия и там взяла аванс и там взяла. Россия, как знаете, как на <реш> Да. И там аванс взяла за эти да. территории, и там взяла. То есть она пообещала... Она уже их три раза продала, да? Она да, же три раза продала а, а, теперь как пропетлять вот эту ситуацию? Здесь же надо красиво пропетлять. Чтобы их падло там с живьем спалили, або хотя бы сварили. Поехали. Добре. Территории, на яких, на яких будет эта аренда? Вони пере... вони будуть офіційно з Україною. Територія, на буде... не будут офіційно, да офіційно ну, да, це буде територія України, да будуть офіційно в Україні офіційно будуть не в Україні. ограничено. Ну да, тут смотрите, да, она может. Давайте так, она может быть официально в Украине как вариант я рассматриваю. Но доступ мы туда не имеем права. Вот что-то типа такого. Да, понятно. Что-то типа такого. Але, але, конечно, Россия придумай, конечно. России что... там не будет, да? А? Але там не будет. Ну здесь видите, Трамп, карта Трампа, значит это США. Угу. А России там не будет, да? А России там тоже. А России там должно не быть. А России там не должно быть. Ну да, они должны уйти оттуда. Но а, а опять же, Кремль же, ну как ему уйти, если ему надо возвращать то, что он с кого-то взял. Коротше, лібесники, не знаю. Ну, все-таки до того моменту, як підпишуть ці документи про оренду або щось, Україна поверне собі якісь території. Україна Україна повернеться. Ну, да показано. Угу. Угу. Чи, чи це і буде повернення території ця оренда Почему Ну, смотря что они говорят? Да, что-то, да, что-то. Ну, в таком плане, да, тут надо каждая отдельно рассматривать. Угу. Да, хорошо. Ну, мы еще подвергаемся. Это все. Давайте трошки подаемся пытаться наших глядачей любовь. Пытают лиман, че будет повторно оккупация лимана. Желание есть. Тяжело им это сделать. Желание, понятно, есть. Тяжело очень это ему сделать. Ну я, честно, тут, тут надо опять они показывать. Здесь э, вообще как бы иллюзия идет. Но здесь тяжело. Здесь надо смотреть, вот опять же, да, какие-то хитрые действия: вход со спины, там слева, справа, да, там под землю в таком плане. Нестандартные У -у -у. действия, которые могут, если все просчитать, то нет, да, У -у -у. чтобы, ну, могут быть риски какие-то, вот так. Альона пише, колись Пригожин казав, що росіяни ядерну бомбочку можуть кинути на, на, в Сибірі. На чужу територію страшно, а на свою можна. В воздухів взирватися вони хотіли. Помните, там да, это... Була така тема. А на що це робити? Яка логіка в цьому? Це якийсь странний вчинок. Ну, показати свою силу, що у них є сила мощь. Ну, я зрозумів. Біла церква Володимир Сербін. Вас не слегка центрируем. Вас не слегка центрируем. Вас Работа. Наводчики. Вот, к сожалению, смотрите, здесь вот белая церковь, опять же, да, сбор да. информации. Как соберут информацию, к сожалению, это повторение той ситуации, которая недавно была. Угу. То, что касается производства, и еще под опасностью находится перемещение и угу. То есть под опасностью, я думаю, что и вокзал находится. То есть идет опасность. Идет опасность. Но тут все зависит, видите, от наведения цели. То есть есть наводчики. Поэтому да. что? Опасность башни остается. И десятка мечей даже здесь есть. Но тут по двойке. для Видите, они недовольны наводчиками или те, кто сливает информацию, что по итогу она получается неправдивой. Угу. Ну, то есть опасность идет. О, Боже, мой милостивый. Так, Лиман подавилась, Лебасенький Стаб. льви Вита? Давайте подивимся льви все-таки. Бо вони пишут, але все пише Леонид, что Лиман расисты продвинулись дуже. Ну, сила там, да, ну да. там, да. Ну, есть такое, если там, видите. Угу. Смотрите, Дима, я, я сейчас просто отвлекусь, я у меня все вот это, что вы мне зачитали, оно все в голове не обкладывается. Да. Все время по картам было. Это, скорее всего, все-таки Донецкая область, да? Да. Что у нас, это не то, что вот там пишут литий, там еще что-то, да, да? да? То, что у нас это есть, и то, что там еще что-то. У нас, смотрите, у нас есть что-то еще: то, что при слиянии с чем-то, это будущее, ну, элемент да. будущего. Это может использоваться в военных целях. Это очень прочное, что-то очень суперпрочное, или же это новый вид энергии, вы понимаете? Да. И, и поскольку вот, ну, мне идет все равно, что Украина будет обладать этим, и Украина, я не знаю, как что это произойдет, все равно, поэтому они, видите, они не хотят, чтобы Украина была самостейна, да, и пользовалась этим ресурсом. Да, конечно. То есть это будет, ну, представляете, что это будет? Это, ну, ноу-хау на весь мир, это какой, ну, взлет Украины. А давайте По... спросим, тогда Поэтому, они, видите, они пытаются использовать это. Но у меня все равно идет, что Украина все равно будет этим пользоваться. Понимаете? Но мне вот интересно, как, как это будет. Вот, как Украине удастся отстоять свои позиции, когда вот такие страны мощнейшие, да, тиснут, хотят свое вытягнуть, и все, им все равно все фиолетово. Ну да, там идет, что, допустим, вот как мы смотрели Китай. Китай же тоже, понимаете, там все хотят это. Ну, представляете, это в руки, да, попадает кому-то, это ж, ну, это сразу какой взлет фантастический. Uh -huh. Только у тебя. Это тут что-то очень интересное. Тут не то, что вот это что-то новое, они говорят, ноу-хау какое-то. Uh -huh. ну, я верю в краще. Наталья Козак, бедно, не может жить, потому что посмотрела какую-то женщину, чтобы не делать рекламу и в ТикТоке, которая рассказывала, что будут Днепро бомбардовать. Взнесут левый берег, а потом и правый берег. Ой, ну вы же понимаете, что специально ТикТок, есть такие, которые, ну и так у нас, да, состояние депрессивное, то есть на, на нас давят, да, постоянно okay. мы в таком стрессе. Еще плюс нам подают еще больше заведомо устрашающую информацию. Uh -huh. Давайте адекватно воспринимать информацию. Нас и так со всех сторон, видите, что пытаются задушить, да. загнать. Давайте посмотрим с вами разу в Днепро. Вот Там да, мы еще что-то хотели, Львов, да? Львов, да, мы в отель пойдем. Днепро. Давайте. Опасность... не, не опа. опасность. и так идет. Что ждать Днепро? Дай... Я... Опасность, видите, сразу идет. Опасность сразу идет. Дети. Дети, внимание, дети, подростки. Передвижение, передвижение, десятка мечей. Тут будьте внимательны. Угу. Самое ближайшее время. То есть тоже угроза башни идет. Разрушение. Медицинские. Тоже не про все то же самое. Административные учреждения. Что-то связано опять либо с церквями, либо с ну, любой конфессии. По-другому еще я скажу, поскольку вот это стало, трагедия произошла в Запорожье, да, опасность м -м -м, еще для колонии тоже остается. Ну, уже по максимуму. То есть опасность идет. Днепру. Давайте так, ты Днепру руинации места полной? Я думаю, Полный, что... Днепр полностью раз, разруйнует. Не, ну я просто... Это для людей, я понимаю, это нереально, любезненько. Э, ну хорошо, как, как было как в ТикТоке, да? Как было показано в ТикТоке, что будет полная... Я, как рассказывает, да. Э, полная руйнация Днепра. Это правда. Это правда. Это манипуляция. Смотрите, это чистой воды манипуляция информации. Еще раз. Это жесткая манипуляция, потому что... Видите, это заведомо по этой карте фейки, дезинформация и все, что с этим связано. Это намеренно Днепр раскачать ситуацию внутри Днепра, это как мы раньше говорили, да? Чтобы открыть дорогу врагу, этого никогда не будет. Ну, То есть я... поэтому четко воспринимайте информацию. Ну и давайте так, я вас дуже прошу. Дніпро це настільки потужне місто, да. це, це, це серце, це стовп, якась така енергія мощніша, як Запоріжжя, як Харків, Київ, Одеса. це невозможно нічого з цього зруйнувати. Обстріли будуть, але і ППО буде краще, не забувайте. Тобто ніхто вам не буде гарантувати, що не будуть, будуть не буде будуть там стріляти і десь буде попадати. Звісно, буде. Але такої руйнації не буде, ну, як ви собі собі уявляєте. Ну. Дімочка, а можна я зараз задам питання? У мене ж це те, що ви зачитали, да. у мене Ми що вийде да -да -да. у них виплатити план? Ось що, Давайте. Давайте в цілому. Ось так надурити Україну, заставити її. Ее... <связывая> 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 вот это раз пьяток. Давайте, а потом пытаемся придумывать. <связывая> то, что Дима озвучил, удастся вот таким образом выделить. Будут давить сильно. Будут сильно давить. Ну, смотрите, я не вижу, чтобы у них получилось в полной мере то, что они хотят. Потому что, как бы, Кремль, как бы он тоже он может согласиться на это, но ему это очень невыгодно. Понимаете? Угу. А... Здесь какой-то другой должен быть вариант развития. Хорошо. под этот шумок запустят протесты. Давайте. Мы хотим миру перемирия, будь, давайте, поняли? Можно же запустить. У нас же была репетиция ось недавно. Ну да, и по плану это, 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 это только начало, по плану да. это вы понимаете? Тут да. же, смотрите, по плану э, со стороны кремлевской власти свой президент, да. чтобы Украина была в кармане, да. а со стороны США свой президент. Конечно. А у нас же все Правоборці, розумієте? Давайте спитаємо, чи будуть ви виводити людей, е, якщо цей план реально будуть озвучувати, щоб Україна віддала в оренду території, там але щоб був мир, ну типу навіть перемир'я оце Будуть використовувати людей на мітингах мі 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 масштабно ну Типу знаєте, ми хочемо гідного майбутнього дітей, досить цієї війни. О, от зустріч у Крім, король нічей. Да. Это как раз таки, вот это самый агрессивный король мечей, да? да. однозначно, да, вот это ему, да, на руку, как раз да. пустить слух, пустить вот эту информацию, чтобы использовать людей, да, вроде как справедливость по обману все время, ой, господи, как они уже достали. Ну, конечно, Дмитрий, это же типа, знаете, но ну, я, все хотят мэра, все хотят мэра, все. Но... Я, наприклад, переживаю, що скільки людей загинуло, скільки територій зруйновано. і наче все одно, всяко значить без толку виходить по цих по цих розкладах, по їхніх заявах і по їхніх бажаннях, розумієте? А це Ну, тому що бачите, ціль не дати Україні стати мощною державою. Розумієте? Да. А щоб вона була маріонеткою. Да. І повністю, подивіться, тут і землі, тут же и чернозем, тут, подивіться, тут що тут? Тут же мов до чого? І все це по максимуму кожен хоче викочити. Угу. Mm -hmm.